Добрый день, дорогие друзья, с вами студия Саенко ТВ, и ведущий Сергей Саенко. Сегодня день юриста. Мы поздравляем всех порядочных юристов, которые защищают честно права граждан. всех профессиональным праздниками желаем всего им самого-самого доброго, хорошего, высоких зарплат, здоровья в семьях, ну и карьерного роста. Сегодня мы с вами присутствуем возле, на площади возле Верховного Совета Сегодня последний э, кулинарный рабочий день Верховной Рады. И третий раз, третий день пришли сюда э, ипотечные заемщики требовать разрешения вопроса, который сложился с проектом закона 1558-1. Как мы знаем, э, этот закон был трижды проголосован, но не подписан э, господином Гройсманом. И сегодня... Э, присутствующие здесь люди, которые ночевали уже несколько дней в этот морозный уже ночи, требуют все-таки принять решение пойти навстречу людям и исполнить свой фактически гражданский, государственный долг профессиональный, не нарушать конституцию, не нарушать законы Украины, а подписать закон и отдать ее на подпись президента. Сейчас мы с вами пройдем по площади, посмотрим, что происходит. Спросим людей, как они переночевали, уже первые морозные ночи. Это просто чуть такие холодные ночи. Уже год люди как начали зимних митингов, под НВУ, как это все продолжается на протяжении года уже, подходит новая зима, а ничего абсолютно в отношении людей не сделано. И так, студия СНК-ТВ, ведущаяся брест Саенко, площадь Верховной Рады, 8 -е... октября 2015 -го года. Мы видим, здесь транслируется заседание Верховной Рады. Сегодня, кстати, выступил представитель президента Верховной Рады, господин Кубик. Он читал новый проект закона о плате за судебные сборы. На сегодняшний день можно сказать, что люди лишены возможности отстаивать свои права в судах из-за чрезмерной судебной пошлины. И Кубик сегодня вносил изменения. В основном он предлагал внести льготы, чтобы только государственные предприятия имели льготы для рассмотрения дел в судах и не платили за это. В то же время граждане наоборот теряют в этом. На них ложатся такие большие суммы платежей, что действительно получается судебный геноцид и люди решены право даже в судах защищать свои права. Выступило несколько депутатов, обратили внимание на это господина Кубева, но очень умно, очень хитро или примитивно делает вид, что он этого не понимает. Несмотря на то, что обращали внимание на этой госпожа Кужель, Остался при своем мнении господин Кубе. я думаю, что все-таки под давлением депутатов права граждан будут э, исправлены, будут поддержаны и та глупая пошлина будет уменьшена, чтобы все наши граждане смогли защищать свои права в судах. Сейчас выступает в э, Верховном Раде Лешко, послушаем. Ціні фонди, ви побачите людей, які по 70, по 80 років підіть у реєстраційні служби, де хочуть земельні акти на землю чи на майно люди зареєструвати. І ви побачите місяцями черги, роками, коли вони не можуть вирішити свої права елементарно зареєструвати. Коли ви хочете, шановна влада чи не шановна влада, бо не може бути шановна влада, яка довела до зубожіння мільйони українських громадян. Дайте мені відповідь на просте питання, що це за реформи в результаті яких люди стають жебраками? Яка мета цих реформ? Зменшити кількість населення громадян України до 10, до 5, до 3 мільйонів. Що це за реформи? Коли ви хочете людей переконати, що створення чергового так званого антикорупційного органу дозволить більше боротися з корупцією, брехня. У нас сьогодні достатньо і закону, і повноважень, і можливостей для того, щоб боротися з корупцією. Я вже казав, закон про завочне судочинство. Не можете дістати Янука. Час за кордону, чому Генеральна прокуратура досі не почала судовий розгляд справи завочно? Чому на підставі вироку суду досі не конфісковано майно Януковича і його банди? Чому ви дозволяєте клюєвим утекти, а політики в тюрму садити? Та тому, що ви самі корупціонери, і тому що ви хочете переконати все суспільство і європу про боротьбу з Ось люди, які ночували сьогодні розховної ради. Настоящие да. герои. Да. Холодно сегодня ночью было. Не так, как президенту у ее да. кровати, наверное. Немножко холода. Да. Немножечко несопоставимо, да? Все как положено. А да. у нас в Это уже год. Вот. Начинали с, зим... с зимнего Майдана возле НБУ и заканчиваем Майданом зимним под Верховной Радой с тем же результатом. Хорошее слово ты сказал, заканчиваем. Я надеюсь, что я вас не денег. Будем надеяться, <с да. Просьба, но будет не сладко. Девочки, вы тоже ночевали сегодня под Верховным Рядом или нет? А? Что вы ожидаете сегодня? От парламента. Здравого, Здравого смысла. А Продолжайте быть наивными, да? да мы Еще мы, что ожидаем? Мы, мы ну, на... На что ну, посмотрим сегодня вечером. Это студия Саенко ТВ. Ага. Хорошо. Вот. На громадском контроле банка мы видим сегодня результат. Да, нам как-то безвизовый нашей режим абсолютно все равно. Нам, да, нам да, все равно мы не переработаем. Да, да, возок, да, нас да, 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 поставлю, да Как, да, как от этого да, безвизового да, режима да, выглядят много учителя, много врачи и прямо да, у них наступит рай. И пенсионеры особенно. Тысячи рублей. Да. Я с риса ем. Ну, вчера я просто тут был мало, потому что размещал видеоматериалы, перекачивал. Вот. А сегодня опять сделаем хороший ролик. И вот это все это будет у нас. Кому он так сказал? Сегодня выступал Кубил. Это значит не а, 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 честно, а. Я думаю, он прекрасно это понимает. Сегодня выступал Кубин для того, чтобы убрать судебные льготы для подачи в суд, для, в основном для громадских, для государственных инстанций, для прокуратуры, для налоговой, для того, чтобы было им проще судиться с бизнесом. А в том числе гражданам, которым паяли, грубо говоря, в прошлом закона такие э, судебные сборы, что они не в состоянии их проплатить. И лишили последней возможности защищать свои права в судах. И Куба пытается доказать, что граждане и объединение граждан это одно и то же. Кужель уже там ее стыдила, как только могла как они как им не стыдно э, при, ну прикидываться идиотами. Когда, когда прекрасно все народ понимает, для чего это делается. Для того, чтобы народ уже и Мне кажется, мог. они не прикидываются. Они на самом деле это Да. Ну, все государственные структуры для того, чтобы не прижимали простого человека, в том числе начиная с бизнеса и кончая наших вопросов. Спасибо. Будем ждать, что спасибо. все закончится, спасибо. да. Всем спасибо, да. Ну вот мы услышали с вами мнение людей. Мы же завершим этот фактически блок, который не просто является блоком по либерализации визового режима. Все ожидают от того, что правительство и президент и Верховная Рада все-таки примут закон в интересах людей, в интересах ипотечных заемщиков. Вот с разных областей Украины собираются ипотечные заемщики, обсуждают на сегодняшний день проблему. Мы делаем маленький перерыв и будем дальше информировать о том, что происходит возле Верховного Совета.